Друзья, приветствую вас. Дневной обзор. Масса вопросов поступает по текущей ситуации. Давайте мы сконцентрируемся на том, что происходит на рынке, какие движения по интересующим активам происходят. Но начнем с доллара, нефти, рубля. Так, начинает активно появляться информация о том, что Банк России планирует постепенное повышение ключевой ставки. Но на то есть все основания, это связано с тем, что растет инфляция. Официально показываемая инфляция, она, конечно, существенно отличается от той инфляции, которая есть в жизни, в магазинах и так далее. И поэтому, если с этой точки зрения не предпринять активных мер, то это может привести к галопирующему росту цен. Помимо этого, сделано такое неоднозначное, скажем так, решение ограничить рост цен. Ограничение роста цен, оно всегда приводит к тому, что сокращается производство, поставка, и цены взвинчиваются, и возникает эффект дефицита и пустых полок. Поэтому, да, наверное, в ближайшее время ключевую ставку будут повышать. Я даже так подозреваю, ее повышение может пойти очень резво, потому что первичное действие не факт, что оно вызовет сколь-нибудь реакцию, которая ограничит инфляцию и рост цен. Поскольку здесь уже накопилась масса факторов ограничительных, которые сами по себе будут толкать цены наверх и разгонять инфляцию. Это связано с мировой ситуацией, а также с внутренними факторами, которые искусственно созданы, с моей точки зрения. И поэтому здесь увеличение процентной ставки и в определенным образом это повлияет на крепость рубля. Так, RGBI, индекс ОФЗ, дневной таймфрейм, то есть мы видим разворот, попытку отбоя и роста. Но и судя по всему, этот разворот и рост, он произошел именно из-за того, что ожидается повышение ставки. Так, друзья, давайте рассмотрим текущую ситуацию на российском рынке. Начнем с нефти. По нефти не удержался уровень 63.85, и сейчас на часовом таймфрейме видно развивается движение, цель его сходить вот сюда, вот в эту область. В любой момент может произойти разворот и возврат на уровень выше 65, 65,4, вот сюда, вот в этот диапазон. Но пока никакой разворотной формации нету, и отсюда развивается движение, цель этого движения в район 63,5, вот сюда, вот в этот диапазон. Обращаю внимание, что пока ситуация в Техасе полностью не разрулилась, достаточно высока вероятность того, что либо от текущих значений будет возврат в эту область, либо после проторговки на этом значении пойдет возврат выше 65. В любом случае сейчас движение идет в эту область. Здесь наиболее вероятно будет консолидация. Если консолидация, которая будет происходить здесь, не приведет к пробитию 63,63, то мы здесь останемся, наберем позиции, и она будет отсюда отскакивать, возвращаться выше 65. Итак, резюмирую, на текущий момент идет движение по нефти, цель этого движения находится на 63,5. В любой момент здесь может возникнуть разворот и возврат на 65. В том случае, если мы приходим на 63,5 и потом идет дальнейшее движение с пробитием 63,3, то вот это все движение вниз, оно может ускориться, и мы вполне можем сходить на 62,5 и ниже. Но пока не разрешилась ситуация с восстановлением Техаса, я думаю, на это делать ставку преждевременно. Либо снижение куда-то сюда, либо по дороге этого снижения попытка разворота и отскока на 65. Я думаю, такой сценарий наиболее вероятен. Так, друзья, далее золото. По золоту здесь наиболее вероятно мы попали в этот боковик, который обсуждали ранее с утра. И здесь идет движение сейчас к верхней границе на 1787-1788. При приходе сейчас на это значение, если здесь пойдет рост объемов и начнется проторговка, то возможно уже сегодня, либо завтра с утра будет дальнейший цикл движения на 1794, вот сюда, вот к этому значению. Если здесь сейчас мы разворотную формацию дадим, то отсюда пойдет отбой, и цель
корректирующего отката. Первое будет 1782,4 и потом движение на 1778, вот сюда, вот в эту область. Так, далее рубль-доллар, USD Tomorrow. Вот, но нефть немножко корректируется, катится вниз, тем не менее, смотрите, рубль-доллар устойчиво держится в районе 73,7, 73,6. Так, это дневной таймфрейм, давайте часовик посмотрим. По часовику у нас сейчас наиболее вероятно движение, его цель сюда вот 73,85. Если здесь начинается у нас проторговочка, мы идем выше, движение выше, цель 74,1, 74,15, вот сюда вот этот диапазон. Если вот мы здесь закрепляемся, это будет в том случае нефть, если продолжает движение вниз, то отсюда вполне возможно мы пойдем на 74,5. Вот здесь у нас есть волшебная цель. На самом деле целей вверху много. Здесь все зависит от того, куда пойдет нефть и какая будет информация поступать по поводу обсуждения относительно повышения процентной ставки ключевой. Но вот на текущий момент, сейчас 14:10 по Москве, вот здесь формация, которая указывает на то, что отсюда пойдет рост поэтапный. Первая точка 73,85, потом 74,15, вот сюда вот. Соответственно, эта идея, она не срабатывает, если здесь возникает коррекционный откат, который приведет к пробитию 73,55. 73,6, 73,55. Вот, но здесь еще достаточно высока вероятность сейчас движения к вот этой границе. Это связано с тем, что здесь, ну скажем так, определенные сделки происходили вот в этом интервале. И, соответственно, эти сделки указывают на то, что высока вероятность движения наверх. Так, друзья, далее фьючерс на индекс РТС, часовой таймфрейм. Вот здесь вот у нас обозначилась новая область. Эта новая область, она проходит от 146 400 до 145 400, вот 1000 пунктов. Вот эта область, она сейчас может послужить стабилизатором. Если она не будет пробита, то сегодня в течение нескольких часов до вечера, то мы отсюда получим отбой. И цель отскока будет движение вот сюда, вот на 148 800. Если этот буфер будет пробит, то у нас отсюда возникает импульс движения, цель которого сходить для начала на 143 300, вот сюда вот. Так, друзья, далее Сбербанк. Ну, смотрите, Сбербанк находится сейчас в боковике. Соответственно, поджатый боковик это 272-267,5. Вот он в этом диапазоне и маринуется. Переходя к часовому таймфрейму, сейчас вот эта фаза понижательного движения, она, если не будет пробития 268,5, она заканчивается. Здесь возникает донабор позиций и отсюда развивается отскок. Цель его пробить 272 и сходить на 274,7, 275 вот сюда, в эту область. Если вот этот диапазон сейчас будет пробит, то следующая точка остановки будет 267,1. И в случае, если она на объеме будет пробита, развивается движение, цель которого 264,6 и потом, соответственно, 259,5 вот сюда вот. Пока вот эта область не пробита, здесь сохраняется вероятность высокая того, что здесь будет донабор позиций и отскок. Если эта область сейчас пробивается, то мы последовательно идем сначала сюда, потом туда. Так, друзья, далее Газпром. Здесь для удобства беру 4-часовик. Но смотрите, вот это вот у него магическая цифра 226 плюс-минус. То есть здесь очень мощные сделки проходили ранее. Вот, и соответственно этот уровень он его будет магически удерживать. Это магическое удержание будет длиться до того момента, пока не пробито 225. Вот здесь, если 225 у нас все-таки пробивается, то он пойдет и ниже. И цель этого движения ниже будет район 220, вот сюда вот. Вот. Если сейчас вот этого пробития не происходит, у нас все это превращается в донабор позиций. И в ближайшие дни, сегодня или завтра, вот у нас обозначилась цель 233,2. Вот сюда, вот к этой цели он и отскочит. Опять же, 225. Если оно пробивается, то высока вероятность того, что развивается дальнейшее движение вниз. И здесь уже пункт остановки будет в районе 220.
Так, далее Яндекс, дневной таймфрейм. Яндекс падает как камень, как поется в какой-то там известной народной песне. Вот. А здесь мы пришли на уровень 5100. Вот этот уровень, он сейчас, либо он здесь останавливается и начинается набор позиций. В общем-то, этот процесс, он уже здесь пошел потихонечку. Вот. Если все-таки идет дальнейшее движение, пробитие 5050, в частности, то здесь уже будет дальнейший задвиг его. И цель этого задвига будет сходить на 4900, вот сюда, вот в эту область. Если мы здесь удерживаемся и отсюда все-таки отбиваемся, выскакиваем, то давайте посмотрим, какие здесь могут быть цели на отскок. Так, ну вот по часовику здесь формируется разворот сейчас. Вот аналогичные попытки были ранее, раз, два, три. Но здесь в силу определенных причин они не могли завершиться успешно. Здесь проходил срыв стопов. Вот. Здесь высока вероятность того, что если не будет никакого реального трэша и негатива, стопы уже собрали. Вот. И отсюда весьма вероятно мы сегодня увидим отскок. Цель этого отскока первая будет 5200. И потом, соответственно, движение на 5280, 5300. Вот сюда вот. Опять же, 5.50, если пробиваем, развивается дальнейшее движение вниз. Так, друзья, далее ГМК, Норильский никель, дневной таймфрейм. Ну, касательно вот этого штрафа, там 150 миллиардов рублей, я думаю, там этот вопрос, они, конечно, штраф заплатят, но, наверное, им дадут какие-то льготы или послабления, я так подозреваю, это мое субъективное мнение. И поэтому этот штраф, он будет не сильно болезненен для Норникеля, тем более уже средства в любом случае зарезервированы, и уплата этого штрафа, она сидит в цене. Ну, времена нынче непростые, кризисы, и я так думаю, что все компании, крупные компании, а ГМК крупные компании, они будут различные бонусы и помощь от государства получать. И поэтому вот мое субъективное мнение, что то, что этот штраф 150 миллиардов, его там, ну, скорее всего, заплатят, но это существенным образом, наверное, все-таки не сильно повлияет на деятельность компании. Хотя, может быть, я ошибаюсь. Так, но у нас здесь сейчас идет рост и должно быть протестировано и, вероятно, будет пробито 27 150. Вот пробитие этого уровня, оно либо сразу вызовет рост объема и уход, я так предполагаю, 28 529 будет цель движения, либо здесь начнется падение объемов и начнется коррекционный откат. Цель этого коррекционного отката наиболее вероятно будет в районе 25 100. 25 100, 25 350. Вот здесь в этом диапазоне. Но обращаю внимание, это дневной таймфрейм, это такое достаточно растянутое во времени движение. Давайте на часовик перейдем. Так, ну вот часовой таймфрейм указывает на то, что здесь сейчас локально может произойти коррекционный отбой. Вот. Соответственно, на ближайшее время я так думаю, что здесь, если мы не идем сегодня или завтра с утра на пробой 26 840-850 вот этого значения, то мы отсюда просто обязаны откатиться, и цель этого коррекционного отката будет движение в диапазон 26 300, 26 150, вот куда-то сюда. Далее, если все-таки удерживается 25 950, то это будет очень хорошо, это будет означать, что здесь мы доберем, и дальше он стартанет наверх. Но у ГМК, вот, наверное, как бы среднесрочную перспективу, если рассматривать, то самые две, с моей точки зрения, ну даже три компании, которые они будут являться бенефициарами того, что будет происходить в мировой экономике, в российской, это, конечно же, ГМК, Росгидро, ну и Сбербанк. Потому что Сбербанк – это банк, IT, фанмаг и так далее. ГМК производит всю палитру, которая необходима для зеленой экономики. Но Росгидро – это самая зеленая электроэнергетическая компания. Вот тройка, семерка, туз. Так, друзья, резюмируя по ГМК, вот здесь либо будет тестирование, сейчас повторное, и движение, попытка потом отсюда сходить, пробить 27 150,
Вот. Но сейчас, наверное, все-таки надо бы немножко выпустить пар и куда-то сюда вот сходить, набраться сил. Вот. В любом случае ГМК выглядит очень сильно. Я думаю, любые коррекционные откаты, они будут к дальнейшему росту сейчас вести. По крайней мере, никакого слива-отлива здесь не наблюдается. Вот. Но тем не менее, есть определенные сильные уровни поддержки, которые, если в результате отката будут пробиваться, мы ранее с вами их все обсуждали, то тогда как бы может возникнуть и движение вниз. Однако мы с вами видели, что даже когда вышла новость про решение суда, там особо сильного движения вниз не получилось на этой новости. Так, друзья, далее ВТБ. Что-то так ВТБ всех интересует, непонятно, с чем это связано. Для меня это загадка. Вот, но смотрите, дневной таймфрейм. Сейчас по ВТБ идет движение вниз, у которого остановкой, скорее всего, послужит уровень 3,7, 3,7338, то, куда он сейчас пришел. Вот если будет пробой этого диапазона, это будет означать, что цель движения следующая 3,6374, но также это весьма вероятно будет означать, что вот это движение вниз, оно может продолжиться и дальше. Давайте перейдем на более короткие таймфреймы и посмотрим, что там происходит внутри. Так, ну вот переходя на часовик, у нас здесь обнаруживается сильная поддержка. Она на меньшем таймфрейме находится. Это поддержка уровень 3,7310. Вот этот уровень, если он не пробивается, если он удерживается, то у нас здесь будет накопление, и мы отсюда попытаемся отскочить. Первая цель движения это 3,7703. И следующая цель это, соответственно, 3,8032. Если возникает пробой вот этого диапазона, то пойдет ниже, и цель движения будет 3,7068, 3,6945. Вот сюда, вот этот диапазон. Я бы пока его не трогал. Я бы посмотрел, как он либо внятно развернется, либо отобьется от какого-то сильного уровня на дневном таймфрейме. Пока я бы эту бумагу бы не трогал. Так, друзья, ну этот вопрос был по полю золоту. Смотрите, действительно, здесь очень интересная картина. Очень интересная картина. Вот сейчас подошли на 14 тысяч. Соответственно, здесь либо пан, либо пропал. Ну, серьезная завязка есть на золоте. По золоту пока не до конца ясно, как оно будет отскакивать и расти. Конечно, оно с высокой степенью вероятности отскочит и вырастет, потому что деньги так или иначе будут печатать. Вот. Но на текущий момент здесь вот по полю золоту будет решаться судьба. Золото его подкосило. Вот, давайте посмотрим, что здесь может быть на более коротких таймфреймах. Ну вот у нас, собственно говоря, дневной таймфрейм. Что я могу по нему сказать? Снижение, конечно, здесь идет. И пока разворотного сигнала явного пока не наблюдается. Относительно сделок, какие здесь происходят в акции этой компании, я этот вопрос особо не изучал, не углублялся. Ничего здесь не могу сказать относительно того, что здесь может послужить разворотной силой с точки зрения изменения состава сделок, которые происходят. Вот. Но, тем не менее, здесь действительно мы подошли на сильное сопротивление. И наиболее вероятно, что если здесь не будет дальнейшего задерга и пробития 13800, 13750, то вот от текущих значений здесь прям напрашивается разворот с движением на 14400 и 14600 как минимум вот сюда вот эти сферы. Если рассматривать локально, что происходит с золотом, то золото может отбиться и какое-то восстановительное движение по нему вполне может произойти. Вот, поэтому здесь касательно этой бумаги, если будет пробой 13800, 13750, я бы ее в лонг не рассматривал, потому что она тогда, скорее всего, сыпанется, и там уже движение будет, возможно, до 12 тысяч. Вот, но если она здесь удерживается, а вот ее поведение, исходя из всех предыдущих ситуаций, указывает на то, что вероятность того, что она здесь удержится, достаточно велика, то отсюда пойдет коррекционный отбой. Вот. И, соответственно, здесь единственная только завязка на золоте, потому что если золото падает, то, конечно, поле золота не будет расти, оно тоже будет падать. Но, тем не менее, вот сейчас высока вероятность
того, что мы подошли к точке, от которой будет отбой и движение наверх. Так, но если 4-часовик смотреть, то здесь прям вот напрашивается отсюда какой расклад. Но это правда в стиле падающий нож. Отсюда коррекционный отскок. Цель этого отскока движение на 14550. И, соответственно, это движение состоится, если не будет повторного пробития 13900-13850. Вот это более короткая идея. Вот. Но тем не менее, если золото особо не подведет, то весьма вероятно, что такой отскок, как минимум краткосрочный, здесь оформится. Друзья, ну все, основные бумаги, которые просили. Спасибо за внимание. Всего